Здравствуйте, уважаемые наши докладчики. Мы очень рады, что вы к нам присоединились. Мы рады открыть нашу секцию «Фольклор в литературе, истории и просвещении». И первый докладчик, которого мы приветствуем, это Уран Алдын Оуловна Дангак, кандидат филологических наук, ведущий научный сотрудник Тувинского института гуманитарных и прикладных социально-экономических исследований при правительстве Республики Тыва. Доклад называется «Стиховая организация народных песен тувинцев». Очень будем рады вас услышать. Спасибо. Не могли бы вы, пожалуйста, включить микрофон? Да, теперь меня слышно? Не слышно, да? Да, хорошо слышно, очень даже хорошо. Слышно, да? Очень Слышно. хорошо, спасибо. Хорошо, спасибо. С большой радостью хочу приветствовать своих коллег на этой конференции, выразить от себя и лично от своих друзей, мне слышно, да? От своих коллег именно благодарность. Вот у нас появилась такая сегодня возможность в эти дни увидеть своих коллег, друзей, пожелать им, хоть и через экран, пожелать всем здоровья, успехов, чтобы вот именно после конференции вы еще более утвердились, усилились, еще более стали настойчивее в вашем научном поиске, чтобы вы работали в кругу своих соратников, единомышленников. Конечно, всем вам я желаю творческих успехов. Позвольте приступить к изложению моего доклада. Стиховая организация традиционалистской поэтики и восьмисложный канон народных песен тувинцев. Извините, меня слышно? Слышно? Да, прекрасно. Мы очень внимательно вас слушаем. Спасибо. Да, хорошо, спасибо. Название моего доклада немножко изменено. В том плане мне хотелось бы сегодня вот опробировать и заострить внимание на вопросе восьмисложном каноне народных песен и их вот будущности в современной тувинской поэзии. В докладе мы ставим перед собой цель проанализировать стихотворную структуру народной песни тувинцев р как традиционалистскую поэтику. Но известно, что исследователями используются несколько разных терминов относительно фольклорной поэтики. Это и нормативная, риторическая эстетика, эйдетическая по Бройтману, да, по Лотману эстетика тождества, поэтика синкретизма и так далее. И вот мы используем термин традиционалистская в том плане, что он понятнее, и вот он сегодня наиболее точно выражает вот наше понимание фольклорной эстетики. Как известно, традиционалистская поэтика характеризуется высокой степенью канонизации стиха. Тем нужно отметить, что эта канонизированная, своеобразная ритмическая структура народной песни составляет народную основу стиха, в том числе и поэзии. Приверженность традиционному канону фольклорной эстетики сохраняется. Современная тувинская поэзия считается специалистами, изучающими тувинский стих, канонизированным стихом. Более 90% текстов народных песен. И столько же современной поэзии, чуть меньше, слагаются восьмисложным размером определенной ритмической структуры, то есть 4-4 и так далее. Внутристиховая пауза разделяет строку на две равные слоговые группы, 4-4. И вот песенный размер, восьмисложник, тувинский поэт в 1939 году Сергей Пюрвы назвал песенным размером, ырхимчи. Основу восьмисложника и четырехсложной слоговой группы, на которой базируется этот стихотворный размер, как впервые определено известным стиховедом Николаем Николаевичем Тобуроковым, составляют в современной тувинской поэзии эту основу двусложные слова. Актуальным на данном этапе изучения тувинского стихосложения является вопрос о восьмисложнике как каноне тувинского стиха.
фольклорном каноне и литературном каноне. Какова перспектива восьмисложника в процессе развития тувинского стихосложения? Участвует ли восьмисложный канон в смене традиционалистской поэтики, нормативной, индивидуально-авторской, то есть другой термин поэтика художественной модальности? Каким образом происходит смена этих поэтик в аспекте стихосложения? Позвольте приступить к изложению нашего анализа этого вопроса. В тувинском песенном стихе, как было указано выше, нормой, образцом, каноном традиционным становится восьмисложный изосиллабический равносложный размер. Поскольку, как отмечают исследователи, канон фольклорный, он стихийный, неосознанный, он проявляется в традиционалистской поэтике без специального предварительного расчета. Тувинский восьмисложный канонический стих рождается такими объективными языковыми особенностями поэтической речи, как широкое использование двусложных слов. В народных песнях более 70%. Далее четырехсложных слоговых групп. На уровне лексики парных слов, синонимов, на уровне синтаксиса, повторов, на уровне стиля, образного параллелизма и так далее. В силу того, что фольклорный текст рождается каждый раз заново, создается и воспринимается в момент исполнения, как известно, в нем высока роль импровизации. Важно понимание, что импровизация проявляется на разных уровнях организации художественного текста. Как видим в народных песнях и в современной тувинской поэзии, стихотворный канон восьмисложника остается неизменным. Точнее, метр в народных песнях всегда неизменен. Ритм народных песен также неизменен. Это обусловлено вышеуказанными обстоятельствами. Сложные слова и так далее. И сплошное доминирование четырехсложных слоговых групп. Импровизация как свободное, сиюминутное воспроизведение поэтического текста, влекущее за собой некоторые изменения в художественном оформлении текста, некоторое разнообразие форм выражения обнаруживается в рифменном оформлении песни, то есть ее звуковой организации стиха. Созвучие в начале, внутри, в конце стихотворной строки меняется, то есть начальная рифма, глубокая рифма, конечная рифма позволяет исполнителю воспроизводить текст песни в более свободном выражении, вводя свои изменения и разнообразить этот текст. Но здесь мы прекрасно помним все эти тексты, образцы народных песен, когда одна строфа оформляется в рифменном отношении, например, «Карату в яэбе», «Турда калпак и так далее. А вторая строфа «Көгле туру яэбе», «Турда хөлбек шына эдегеймны» и так далее. Да? Вот, тувинские поэты используют этот художественный прием очень активно. Начальная рифмовка, глубокая рифма и так далее. И вот эти изменения на разных уровнях стихотворного текста вслед за Гаспаровым мы называем компенсаторскими. То есть чем крепче каноническая форма, тем больших изменений требует текст на других уровнях стихотворного текста. В данном случае звуковой организации стиха. И вот песен в современной тувинской поэзии, например, когда в силу историко-культурных перемен появляется новая поэтика, индивидуальная, авторская, нормативная эстетика, когда уступает свои позиции, большей вариативности, изменчивости, модальности. Здесь мы обнаруживаем появление новых размеров уже. В стихотворении 1934 года Упюргü мы видим стихотворные строки, где нет совершенно восьмисложника. Да? Мы видим, в 50-е годы появляется новый размер, это 12-сложник. Очень распространенными становятся смешанные размеры 8, 12, 4, 8, 4, 8 и так далее. Да? И в итоге, конечно, еще появляются новые ритмы. Например, восьмисложник – это не 4-4, а 6-2 или 5-3. Но это совершенно единичные случаи. Мы можем здесь говорить только об экспериментаторском таком влиянии использования этих новых слоговых ритмических структур. Но, тем не менее, мы подытожим это таким образом, что
даже восьмисложник сегодня остается, когда восьмисложник сегодня остается самым распространенным размером в современной тувинской поэзии, мы обнаруживаем вот эту вариативность, модальность в звуковом оформлении стиха, это в рифменном оформлении, потом все-таки появляются новые размеры, и новая ритмика еще почти себя не проявляет, но экспериментаторское использование новой ритмики, оно в современной поэзии есть. Спасибо за внимание, я постарался уложиться в требуемое время и с удовольствием отвечу на ваши вопросы. Вопросы, может быть, есть у участников форума? Тогда я задам вопрос. Уран Алдынауловна, скажите, пожалуйста, а вот как вы сами воспринимаете, ну, я не знаю, вы, наверное, как исследователь, можно ли здесь говорить о положительных, отрицательных каких-то вещах? Вот как вы сами реагируете на изменения вот, восьмисложника традиционного в современной поэзии? Как вот ваш прогноз, вот так бы я сказала, какой ваш прогноз на будущее, вот как развиваться будет ритмика тувинского стихосложения, ну вот ближайшие 10-20 лет, как вы это видите? Да, ну, конечно, хотя вот мы все привязаны даже сегодня к этому канону, этой структуры 4-4-4, но тем не менее, каким образом появляются новые размеры? Девятисложник – это 4-5 или 4-4-2, это уже десятисложник. Вот в этом плане уже есть некоторые поэты, которые совершенно утвердили эти размеры, десятисложник, одиннадцатисложник и так далее. Ритмика, конечно, пойдет новая. Это понятно, что у нас новый размер, новый ритм, он же дает больше возможностей проявить смысловое вот это содержание произведения. Конечно, это будет, но очень медленно идет современная тувинская поэзия. Но главное, что эта тенденция есть, и что она развивается, что это живая система, да, вот как традиционная, очень хорошо вы в докладе показали, удивительно, как традиционная переходит, вот воспринято авторским началом, и какие дальше идут вот возможности эволюции стиха народного, и как он воплощается, какая перспектива есть. Удивительно интересно, как дальше поведет себя та же самая вот структура стиха. Угу. Спасибо большое. Все-таки это авторская поэтика, и, конечно, новое оно есть, и оно чувствуется. Спасибо за внимание. Очень интересно было. Спасибо вам большое. Так, мы тогда переходим к следующему докладу. Следующий докладчик у нас Гампилова Сысыгма Дмитриевна. Мы будем очень рады вас услышать. Кандидат филологических наук, научный сотрудник Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук. И заявлена тема «Концепт дом в языковой картине мира бурят» на примере пословиц. Вот, уважаемая Сысыгма Дмитриевна, пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые участники форума. Меня слышно? Прекрасно вас слышно. Очень внимательно слушаем. Спасибо большое за возможность выступить с докладом. Ну, вообще, я очень рада видеть коллег. И очень рада, что наконец-то состоялся форум. В общем-то, все мы тоже очень ждали его. И в своем докладе я бы хотела вкратце остановиться именно на особенностях концепта «дом» в самой языковой картине мира с помощью, сквозь призму пословиц. Основные базовые понятия, представляющие семантическое поле каждого отдельно взятого языка, всегда проявляют и национально-специфические, и оригинальные уникальные свойства, в силу чего они всегда важны для модификации вербальной картины мира. Шмелев отмечает, что языковая картина мира – это выработанное многовековым опытом народа и осуществляемое средствами языковых комбинаций изображение всего существующего, как целостного и многочастного мира. В своем строении, в осмысляемых языком связях своих частей, представляющих, во-первых, человека, его материальную и духовную жизнедеятельность, и, во-вторых, все то, что его окружает, пространство и время, живую и неживую природу, область созданных человеком мифов и социум.
Ну, вообще, в целом, если взять языковая картина мира бурят, представляет относительно, как бы, я бы сказала, не совсем такой совершенный, поскольку она всегда была неразделим от дискурсивной или же, можно так сказать, познавательной картины мира, являющейся следствием познания действительности, основанной на совокупности концептов нации. По мнению Терминасовой, важнейшая функция языка заключается в том, что он все-таки хранит культуру и передает ее из поколения в поколение. Именно поэтому язык играет основную значительную роль в формировании личности, национального характера, этнической общности, народа. С другой же стороны, национально-культурный мир, как утверждает Терминасова, указывает на то, что это совокупность групповых, классовых, индивидуальных и общезначимых концептов, то есть понятий, имеющих нравственные ценности. И несомненно, что вот конкретный набор как таковых, как называемых ключевых слов, имеется в языковых картинах мира многих народов, которые достаточно подробно характеризуют основные, так и универсальные понятия в любом языке. Но к таким понятиям мы можем отнести как семья, любовь, дом, родина, жизнь, смерть, судьба, да, вот, ну и так далее. И вот несмотря на свою многогранность, эти понятия, однако, могут обрести в каждом языке также свою самобытную культуру, окраску, так, и являются носителями определенной национальной культуры. Если более конкретно вот, взять концепт «дом», в национальной картине мира бурят все-таки данный концепт он занимает большую значимость в системе ценностных ориентиров народа, и поскольку во многих жанрах устного народного творчества, также в произведениях художественной литературы часто фиксируется данный концепт как один из основополагающих концептов, тесно связанных со многими аспектами жизни человека. Исследование пословичного фонда бурят показало, что в самой паремии, которая отражает семантику данного концепта «дом», могут быть условно разделены на две группы. Да? Анализ большинства бурятских паремий данной группы, первой группы, показал, что здесь в основном зафиксированы изречения, характеризующие данный концепт. Сама лексема «дом» осуществляет основное словарное значение как жилище, и также второе значение – это как семья, люди, живущие вместе, их хозяйство, быт. И здесь я бы хотела показать вот здесь вот как бы к первой группе относящиеся тексты с переводом. То есть здесь, вот, допустим, например, в своем доме стен от болезни вылечат, да, вверх брошенные камни на свою же голову падут. Либо мужчина в доме родившись, в степи умирает. Но это такое выражение, оно чаще встречается в более краткой форме в эпических произведениях, у Байгеселя, например. Следующий: дом без топора не построишь, корову без ведра не на дождь, да, вот. Или из гнилых деревьев дом не построишь, из гнилого мяса еду не приготовишь. Ну, как бы такие тексты, конечно, но я выбирала более такие оригинальные, можно сказать. Ну, помимо этого, конечно же, можно сказать, что в паремиях именно нашли отражение многие аспекты именно жизни, да, в доме. Это касается вот взаимоотношений, то есть взять, допустим, характеризующие такие бездомного человека, да, что представляет бездомный человек, и также, соответственно, какой представлен дом без хозяина, да, без, как бы, вот здесь такие вот небольшие противопоставления идут. То есть, если в первом случае человек без дома, ну, то есть, как бы он получается, что хуже собаки в доме, да, вот здесь вот, либо у бездомного человека живот большой. Ну, понятно, что у человека бездомного человек как бы запасается, что ли, чтобы не знает, где его остановит, да, ночь застанет, поэтому как бы в таком характеристике. И также дом без хозяина, да, как женщина без мужа, либо в пустом доме двери всегда раскрыты, то есть, ну, вот такие вот значения. И кроме этого, хотелось бы отметить, что вот нередко встречается бурятские изречения, в которых имеется определенная такая вот бинарная позиция в доме, вне дома, либо в гостях. Вот здесь вот тексты я вот хочу показать. Видно, надеюсь, да, их?
Видно хорошо, хорошо видно, Ага, да, конечно, хорошо. да-да-да. Ну, вот, вот, допустим, здесь вот первый текст в гостях «Быть приятно домой гостей пригласить затратно», да, то есть немножко такая очень, ну, как бы этот текст я взяла из книги, выпущенной недавно, как более, как сказать, современный, что ли, в нынешней, как бы, немножко они такие адаптированы в нынешних условиях более современного типа пословица. А второй текст, конечно, она уже более традиционная. Дома поел то, что есть еда остается в желудке, а у чужих поел остается за порогом. То есть не успе... ну, как бы дома, естественно, в гостях по пищу приняв, после того, как ушел, домой приходишь и, соответственно, опять есть хочется. Ну, в таком значении, да, что вот все-таки здесь такая вот позиция. Ну, вторая группа бурятских изречений, характеризующих данный концепт, здесь имеется в виду, имеются пословицы, которые как бы отражают различные ситуации жизненные с помощью вот данного образа, да, при помощи данного образа дома. Здесь уже мы видим, то есть определенные такие вот жизненные ситуации. Вот, например, вторая вот пословица «В доме с плохой дверью дымом заполнит Хеймер». Человек с плохой родословно задает свое потомство, ну, то есть как бы не будет хорошего потомства, да. Она немножко такая более архаичная по сравнению с другими текстами, потому что все-таки Хеймер это почетное место в юрте, ведь раньше, как бы, поскольку монголоязычные народы, в том числе буряты, жили как скотоводы были, имели юртах, да, жили, поэтому вот там почетное место Хеймера, вот поэтому здесь вот указывается, да. И вот последний текст немножко тоже такой более современный текст, можно сказать. Ну вот пословицы «Дом, не держащий теплом, изнутри холодный, не любивший женщины к мужьям холодный». Ну, в таком немножко интересный текст. Вот. Ну и хотелось бы отметить, что в бурятских пословицах через данный концепт можно сказать, что передаются как положительные, так и отрицательные характеристики человека. Но в большинстве своем здесь все-таки идут качественные характеристики и мужчины, и женщины. Ну вот здесь практически во всех текстах показано, да, то есть здесь, если у ленивого в ограде дома дров нет, у прожорливого в доме еды нет. Ну, все-таки здесь почему-то больше мужчин идет, да, ленивым. Ну и хорошая жена – украшение дома, плохая жена – это обуза для дома, либо хороший муж – это украшение свадьбы, а хорошая жена – это украшение дома. Ну и вот последний текст: у плохого мужчины гнев на весь дом, либо у плохой матери волосы по всей подушке. То есть либо хороший-хороший, либо хороший-плохой, либо плохой-плохой. То есть здесь как бы они все равно, эти пословицы все-таки показаны, идут через именно сквозь призму образа дома. Вот. Ну и хотелось бы также отметить, что вот такие вот противопоставления представляют как бы собой такую многогранную модель, которая ярко иллюстрировала бы именно особенности, либо специфику ключевых концептов именно духовного общества малоязычных народов, то есть образа своего мира, да, либо родной земли, и противопоставлению ему образа неизведанного пространства. В этом случае в пословичном фонде также имеется паремия, где значение родина, родная земля ассоциировалась всегда с домом, то есть дома всегда хорошо. И здесь тоже есть пример пословиц. Первое, допустим, не бывает юрты без верхней части, нет человека без родины, да. Ну, здесь имеется в виду тоже вот верхняя часть, поскольку в юрте всегда такая вот круглая, закрывала всегда, да, дымоход, открывал, закрывал дымоход, как бы сказать ему, крышка, что ли, как бы называть, да, открывал дымоход, закрывал. И вот здесь показано, что вот, ну, вот, если ассоциировать с родиной, родной землей, если даже, можно сказать, ну, поскольку дома все хорошо, даже вот в доме у собаки хвост выше, да, очень такая вот тоже популярная пословица, она очень, с одной стороны, традиционная, и в то же время очень часто можно услышать в речи у информаторов. Ну и также есть, конечно, хотелось бы отметить такие определенные пословицы, немножко с таким философским значением, что ли, вот, особенно вот последний, вот,
текст «дом со стенами станет далеким, дом под землей станет ближе», здесь имеется в виду, что вот ты живешь в доме на земле, как бы, да, пока, да, и придет время, когда ты, как бы, ну, придет время, когда ты умрешь и будешь жить, ну, вот дом под землей, это имеется в виду могила, ну, гроб, как бы, да, вот в этом плане вот такой вот текст. И, конечно же, что, то есть, пока ты молодой живешь в доме на земле, а потом, состарившись, придет время, умрешь, ты, как бы, поэтому вот здесь, как бы, идет значение, что придет время, и ты постареешь. Ну, вот тоже, ну, ассоциация с таким, с домом. Ну, и завершая сказанное, хотелось бы сказать, что все-таки есть, конечно, пословицы, связанные с домом, и традиционные, и архаичные есть моменты здесь. И вот хотелось бы отметить, что все-таки сам данный концепт характеризуется он своей универсальностью, содержательной модифицируемостью. Сама лексема, вот дом, она считается наиболее часто используемой в речи информаторов, вообще людей, да. И вот анализ концептуальных особенностей данной лексемы все-таки в параллеломическом фонде говорят, характеризующих мировоззрение, определенный социальный опыт народа, является все-таки одной из важных сторон языковой модели мира, включающей все-таки периферийную часть концепта. Дом в данном случае выступает уже как мироздание, охватывающее фактически все сферы человеческого бытия, находящиеся в центре многих человеческих взаимоотношений. Ну и семантический анализ, конечно, показывает, что концепт «дом» также активно транслируется в речевом обиходе людей. И данный концепт, он при помощи определяющих его определенных лексических единиц все-таки существенно углубляет семантическое содержание. И понятие вот «дом» относится все-таки более такому житейскому, оценочному концепту, который четко описывает особую ментальность народа, да, то есть наличие дома, домашнего очага все-таки является одной из главных общечеловеческих ценностей. И в целом можно сказать, что вот сам фольклор, ранний фольклор является такой вот центральной зоной культурной традиции, квинтэссенцией опыта жизни людей, философии, культуры, духовных ценностей, поскольку именно фольклор дает возможность глубокого осмысления выразительной репрезентации феномена этнокультурной идентичности как для самих носителей культуры, так и иноэтнического и инокультурного окружения. Спасибо большое за внимание. Сысыкмат Дмитриевна, очень интересно было слушать. Удивительно, как вы интересно рассказывали о том, как меняется традиционное мировоззрение, да, как это выражается в пословицах. Мы так привыкли, что пословицы связаны с традициями, а тут вот то же самое гостеприимство совершенно в другом ракурсе. Да? Меня поразило вот это как бы реагирование пословиц на тот вот экономический мир, на те изменения, которые происходят. Оказывается, даже эта сфера втянута в социальный вот, современный мир. Да. Вот. И знаете, вот у меня вот какой вопрос, так как я не знаю бурятского языка, а вот дом, юрта — это одна лексема в бурятском языке? Вообще лексема «гр», да, на бурятском языке, но конкретизирует «хиигр», то есть из войлока, это юрта, как бы дом из войлока, «хиигр», она может быть конкретизироваться. Может быть «модынгр», как деревянный дом, то есть как бы такие. А «гр» это как бы общее такое значение. И в пословицах как раз вот фигурирует лексема с общим значением, да? Так? «Гр», слово «гр», да, «гр», да, «гр», ага. А если, допустим, юрту взять, то там «хиигр», то есть войлочная юрта, как бы раньше, поскольку мы жили в юртах, поэтому идет как «хиигр». Там уже более конкретизируется, конечно. Сысыкмат Дмитриевна, то есть в пословицах и та, и другая лексема встречается, да? Да, «хиигр» может быть, либо «гр» просто может быть. Ясно, понятно. И интересно, конечно, было очень услышать о том, как в пословицах о доме выражаются какие-то философские взгляды на жизнь, на значение жизни. И тоже поразила меня пословица «человек с плохой родословной задавит свое потомство». Никогда ничего не слышала похожего. Вообще потрясающая такая мудрость. И большое спасибо. Ну да, поскольку все-таки
действительно, вот раньше почему, прежде чем отдать девушку замуж, всегда смотрели на родословную, ну вот род сам, да, вообще, потому что все-таки плохая родословная, она ни к чему хорошему не приведет, поэтому стараюсь всегда именно смотреть на род, да, обычно, как говорится, не на деньги, да, а именно на какого рода человек. То есть, и соответствующие у нас есть также поговорки об этих родах, то есть, ну, они как-то характеризуют все равно тот или иной род. Получается, они как бы иногда в некотором единстве, да, род, дом, как-то вот эти два концепта близко, наверное, переплетаются в некоторых случаях. Да, конечно, во-первых, конечно, это род, семья, да, то есть, а потом уже, ну и, соответственно, дом. Очень было интересно слушать, другая картина мира, просто такие, слушаешь, поражаешься мудрости. Спасибо большое за доклад, очень было интересно. Может быть, есть еще вопросы у участников? Угу. Если вопросов нет, тогда мы переходим к следующему докладу. Я сейчас объявлю участников, выступающих. Сейчас мы будем слушать доклад на тему «Фольклор как фактор сохранения этнического самосознания украинцев Республики Башкортостан». И выступят с докладом Максим Анатольевич Пилипак, кандидат исторических наук, старший научный сотрудник Центра социокультурного анализа Института стратегических исследований Республики Башкортостан. И его содокладчик Василий Яковлевич Бабенко, кандидат исторических наук, доцент, независимый исследователь. Очень внимательно вас слушаем. Добрый день, уважаемые участники фольклористического форума. Очень рады всех видеть и участвовать в данном мероприятии, хотя и заочно, но тем не менее очень приятно принять участие и поделиться тем опытом, который мы, ученые-украиноведы, за последние годы приобрели, побывав в более 10 экспедиционных выездах, и представить доклад, который, как уже было озвучено, посвящен фольклору украинцев Республики Башкортостан, и именно как фольклор выступает фактором самоидентичности, самоидентификации украинцев в последнее время. Итак, на территории Республики Башкортостан украинцы впервые упоминаются более 4 веков назад, но постоянно проживают на территории региона с 40-х годов 17 века. Массовая миграция украинцев на восток была связана с отменой крепостничества и проведением Столыпинской аграрной реформы. Таким образом, на территории республики уже в начале 20 века, в 1900 году, численность украинцев достигла почти 57 тысяч человек, и в советское время переселение украинцев в регион продолжается. В 1939 году по данным переписи в Башкортостане зафиксировано 92 989 украинцев. Это пик численности украинцев в республике. В послевоенный период численность украинцев стала сокращаться. В 1959 году насчитывалось 80 594 украинца, а уже к 2010 году численность украинцев сократилась почти до 40 тысяч человек. Этому есть несколько причин. Послевоенный период, снижение рождаемости, усиление ассимиляции, переселение в Украину и другие регионы страны. Современные украинцы Башкортостана, потомки переселенцев 19 начала 20 веков, а также прибывшие во второй половине 20 века трудовые мигранты. Практика показывает, что на территории Башкортостана украинцы переселялись в большинстве случаев с Полтавской, Черниговской, Киевской, Екатеринославской, Харьковской, Таврической губернии, а также с Подольской, реже с Волынской губерний. И по традиции переселенцы с этих мест давали названия своим созданным здесь селам, такие же, как были у них на родине или по названию их региона. Полтавка, Киевка, Новокиевка, Волынка и другие. Немножко остановлюсь на истории исследования фольклора на территории республики. Итак, первые упоминания, первые записи фольклора и фольклорных образцов украинцев фиксируются в 1930-х годах в материалах экспедиции НИИ языка и литературы Лидии Колпакова содержатся записи украинских песен.
Отдельное внимание стоит уделить уфимскому периоду деятельности ученых Академии наук Украинской Советской Республики, которые находились здесь в эвакуации с 41 по 43 год. Такие ученые, как Плесецкий, Ильин, Лысенко, Володарский, Береговский и местный художник Давлет Кирдеев посетили 7 районов Республики Башкортостан. В 1942-1941 году Чешминский район, Давлекановский в 1942-1943, Аургазинский и Сельтамакский в 1943 год. Стоит отметить, что уже в этот период ученые фиксируют некоторое сокращение не только обрядов, но и, собственно говоря, самих текстов, фольклора и так далее. Но, тем не менее, ученым удалось зафиксировать более 320 песен и осуществить их жанровую классификацию. Далее, образцы украинского народного творчества встречаются в материалах фольклорной экспедиции башкирской НИИ языка и литературы и МГУ в 1948-1949 годах, уже после военный период, руководитель Померанцева. В 60-е и 90-е годы изучением фольклора украинцев занимались преподаватели и студенты Башкирского государственного университета, руководители Барах и Брянцева, Стрельтамакского госпединститута, известного фольклориста Карпухина Ивана Егоровича. Начало комплексному изучению традиционной культуры и фольклора украинцев регионов в 70-е-80-е годы положил Василий Яковлевич Бабенко, который является докладчиком данного выступления. В 1970-е годы по современный период Василий Яковлевич совершил огромное количество экспедиций по селам компактного проживания украинцев, не только компактного проживания. Всего записано им более 500 песен и других образцов устного народного творчества, из которых 200 песен с мелодиями. И как раз справа на слайде мы видим образцы фотографии, сканы фотографии песен, которые изданы по материалам Василия Яковлевича Бабенко. Это не все книги. Большинство из них посвящены не только фольклору, но и в общем культуре украинцев Республики Башкортостан. Современные исследования фольклора 2010-2020 годы, к сожалению, пандемия внесла коррективы в наши планы. Вот этот год у нас остался без выездов, но тем не менее под руководством Василия Яковлевича Бабенко нами также посещено в 2012 году Альшеевский, Стерлитамакский и Аургазинский районы, записаны образцы календарного фольклора, свадебного фольклора и других обрядов, не только семейного, но и календарного. В 2013 году Миякинский район, 2016 год Уфимский район, 2018 Чешминский и 2020 год мною была произведена индивидуальная поездка в Давлекановский район, где как раз удалось зафиксировать, записать несколько старожилов в селах украинских. И есть интересный материал, в частности фольклорный. Фольклор украинцев развивается во всем разнообразии жанров и форм. Значительное место занимают сказки, предания, легенды, былички, представлены исторические, социально-бытовые, семейно-бытовые, лирические песни, баллады и романсы. Из календарно-обрядового фольклора зафиксированы колядки, щедровки, веснянки. В свадебно-обрядном фольклоре сохранились ритуальные, кавильные, величальные, лирические песни и даже шуточные песни. Похоронно-поминальный обряд включает причитания, приговоры, духовные гимны, стихи, молитвы. Наиболее древними являются календарные, обрядовые, игровые песни, а также плачи и причитания, которые отличаются импровизованностью своего склада и речитативной мелодией. Длительное проживание украинцев в Башкортостане способствовало проникновению фольклор местных сюжетов, этнической лексики и фольклора. Некоторые произведения, созданные на исторической родине, в Башкортостане часто сохраняются в больше полном виде, чем в Украине. В среде украинцев Башкортостана протекают разнонаправленные этнокультурные и этноязыковые процессы. Среди факторов, одну минуточку, немножко слайд ушел. Среди факторов, влияющих на эти процессы, роль и место фольклора на разных этапах различны. До середины 20 века
Фольклор украинских переселенцев был неотъемлемой частью духовной культуры украинцев, фактором сохранения этнического самосознания и этнодифференцирующим маркером. Он также выполнял консолидирующую миссию по отношению к украинцам, переселившимся из разных мест Украины, в регион, имеющим различные этнокультурные традиции. Фольклор выступал и как источник исторической памяти, способствовал сохранению традиций, духовному, педагогическому и национально-патриотическому воспитанию. Вплоть до 60-х годов фольклор бытует в календарных и семейных обрядах, в повседневной жизни. Массово встречаются его активные носители, знающие сотни образцов фольклора разных жанров. Исполнение песен отличается аутентичностью. По воспоминаниям Василия Яковлевича, его респонденты, те, которые он записывал, 70-е годы, были рождены в начале 20 века, 1910-1912 годов. Вот. И как раз они являлись носителями первичного фольклора и хорошо знали тексты, и некоторые из них полностью пропевали свадебный обряд, весь цикл. Начиная с 1970-х годов, как под влиянием естественных факторов смены поколений, так и под давлением советских реалий, фольклор играет все меньшую роль в духовной жизни. Во второй половине 20-го, начале 21 века происходит унификация материальной и духовной культуры украинцев. Усиливается оккультурация, перерастающая в ассимиляцию. Влияние советской культуры, что приводит к возрастанию роли фольклора в сохранении самоидентичности украинцев. В настоящее время фольклор сохраняет как традиционный в отдельных населенных пунктах, где группа украинского населения относительно многочисленна. К ним можно отнести село Золотоножка, село Казанка и другие населенные пункты. И также стоит отметить, что манера исполнения песен людьми старшего поколения отличается от манеры исполнения их детьми и внуками. Например, в селе Казанка Альшаевского района есть известный фольклорный коллектив Черемницы, который исполняет песню, тоже очень известную «Ой, там на горе» из известного советского мультфильма. Вот. Старшее поколение по сравнению с младшим более аутентично, и уже во время записи этой песни сами старожилы говорили своим детям: вот вы не так поете, нужно вот так петь. И уже младшее поколение в процессе исполнения подстраивалось под старших исполнителей. Фольклорная традиция появляется при исполнении застольных песен и является неотъемлемой частью выступлений фольклорных народных коллективов во время праздников и фестивалей. Как раз справа мы видим на слайде фотографию выступления ансамбля Черемницы. Вот, к сожалению, на момент этого снимка самый старший как раз предварительницы этого коллектива уже не было в живых, остались ее дети, и уже получается гармонист — это уже внук. И на современном этапе исследования в Башкортостане насчитывается около 10 фольклорных коллективов народных, которые имеют звание народный. Это село Антоновка, Мелеузовский район, село Санжаровка, Красная Калина, Червона Калина, Чешминский район и ряд других коллективов. В завершение хотелось бы отметить ряд особенностей бытования фольклора украинцев Республики Башкортостан. Во-первых, зачастую в Башкортостане сохранились и бытуют более полные образцы фольклора по сравнению с материнской территорией Украины. Среди активно используемых фольклора украинцев бытуют инонациональные заимствования, прежде всего из русского и белорусского фольклора. В традиционном украинском фольклоре в Башкортостане происходит замена малопонятных слов и выражений, в том числе географических названий, топонимов, на более понятные и близкие исполнителям. Например, название рек при исполнении песни Десна, просто ее украинское население здесь не знает, заменяют на более понятные Одесса. Чумак на Чуваш, Пора — это на Порог и так далее. Новацией в Башкортостане является восприятие украинских авторских песен как фольклорных, о чем свидетельствует их включение в репертуар фольклорных коллективов и отдельных исполнителей. Спасибо за внимание.
Спасибо большое вам, Максим Анатольевич. Очень интересно было слушать. Вы знаете, это сейчас очень актуальное направление фольклористики, изучение переселенческой культуры, как сохранять, вот изучение этих механизмов сохранения традиционной культуры в иноэтническом окружении. И прям несколько исследований очень мощных в этом направлении идет, как вот исследование Владимира Леонидовича Кляуса, когда он записывает славянскую традицию в Бразилии, и там тоже удивительно, вот такие сохранные элементы есть. Вот в нашем институте тоже, если вы зайдете на адрес электронные ресурсы, там изучают, как меняется или как сохраняется чувашская и мордовская переселенческие традиции в иноэтническом окружении, в частности в Сибири. И вот когда вы рассказывали о том, что происходит, как ведет себя традиционная культура украинцев в Башкортостане, я прям увидела очень много параллелей. Удивительно интересно. Вот у вас собрано очень много материала. Я вижу, что просто вот образцов настолько много, что можно выстраивать концепцию, и особенно если учесть, откуда эти выходцы, и буквально сравнить с образцами материнской традиции. И вот то есть это исследование, явно имеет очень большую перспективу. И я, знаете, еще хотела спросить, вот такой задать вопрос. Ваш соавтор Василий Яковлевич, он собрал много песен, там очень большое число, около 500 песен, я вот записала, меня это поразило. Я вот хотела спросить, а к этому не сотрудничаете ли вы с этномузыковедами и не планируете ли вы создать вот сайт, где можно было бы эти песни слушать? Или как вот можно услышать эти песни? Я так понимаю, что в книге там текст, вот, есть ли ноты, и есть ли, можно ли услышать аудиозапись? Максим Анатольевич. Наверное, этот вопрос можно, наверное, переадресировать Василию Яковлевичу. Я знаю точно, что ноты есть. Вот. И сохранились ли у Василия Яковлевича эти записи, я думаю, что он ответит более конкретно. А он на связи сейчас, да? Василий Яковлевич на связи, да? Василий Яковлевич, вас слышно? Добрый день. Очень. Слышно, я думаю, меня. Прекрасно. Да, я приветствую всех. Да, я приветствую всех участников конференции и хочу поблагодарить организаторов за столь прекрасно организованную конференцию. Я и вчера, и сегодня перед началом смотрел выступления фольклорных коллективов, традиции старообрядческого русского населения, скажем, были хороводы. Это для меня, с одной стороны, очень приятно было видеть, с другой стороны, это совершенно уникальный случай. Вот сколько конференций в моей жизни прошло, их было более сотни. Я думаю, может быть, более 200 конференций. Но ничего подобного я не видел. Обычно перед началом конференции участники скучают, пока собирается аудитория там и так далее. А здесь все были задействованы, вы знаете, но я говорю, я когда смотрел, то я был просто удивлен, поражен и восхищен вами. Поэтому организаторам всем, без исключения, огромное спасибо, самый низкий поклон за эту конференцию. Теперь то, что касается, скажем, вопроса, который прозвучал. Я вообще сам не фольклорист, я сам этнограф. Я занимаюсь и разработал, и сегодня эта концепция очень, популярна и принята практически не только в России и в странах бывшего СССР, но и за рубежом, в частности в Китае опубликована эта работа. Это закономерности поведения малых этнических групп в полиэтничной среде. Это то, о чем вы говорите, мордвай и чуваши в Сибири, скажем, да, украинцы, скажем, в Урало-Поволжье и так далее, и так далее. Я являюсь автором более 300 таких работ, несколько есть у меня монографий, несколько сборников, в том числе фольклорных, который показал Максим Анатольевич. Но я любитель фольклорист, и я стал заниматься фольклором просто от безвыходного положения. Когда приступил к началу исследований украинцев у нас в Республике Башкортостан, в Южном Приуралье, тогда практически не было никаких работ.
Вот начиная с 1861 года, на начало 70-х годов было всего-навсего опубликовано несколько работ по украинцам Приуралья, Южного и Среднего Приуралья. Сегодня, скажем, библиография составляет уже около 1000 работ. В том числе это и публикации от Максима Анатольевича, моего, как бы сказать, содокладчика, это Денис Аркадьевич Черненко, это Юлия Валерьевна Сиренко. Несколько на сегодня защищено кандидатских и даже докторских диссертаций, в частности, вот вы говорите по поводу музыковедения, есть такая Ахатова, она сегодня носит фамилию после замужества Галиева. Она как бы использовала те материалы, которые были собраны мною, с одной стороны, с другой стороны, она сама выезжала в экспедиции и тоже собирала материалы. Но, к сожалению, я сегодня нахожусь в таком возрасте, когда уже я являюсь независимым исследователем. Поэтому вопрос создания, вот, скажем, какого-то сайта и так далее, для меня чисто в организационном порядке очень сложное. Но я думаю, вот у меня есть такая мечта, чтобы Максим Анатольевич защитил докторскую диссертацию, и как раз вот те идеи, которые заложены в сегодняшнем сообщении, легли в основу его докторской диссертации. Он очень перспективный исследователь, и я думаю, то, что вы подчеркнули, он как бы хотел, чтобы я выступил, но с моей стороны была провокация, чтобы его увидели, его запомнили, и чтобы он вошел в круг исследователей. Но и когда он будет выходить на защиту докторской диссертации, чтобы вы его поддержали в этом, во всем. Непременно. Ваше действительно исследование просто, должно быть поддержано, должно идти дальше, должно развиваться. То есть это реальные материалы, реальная традиция. Вы пробуете исследовать ее с разных сторон. Просто удивительно. И я думаю, что все должно получиться. Но с сайтом надо обязательно думать. Сейчас это новое, это данность. Если вы хотите, чтобы эти материалы были доступны, сейчас столько возможностей дает электронная подача материалов. Книги, конечно, никто не отменяет, но электронная подача материалов мы будем тогда очень-очень ждать и надеяться, потому что очень хочется это все слышать, видеть, тем более ваш огромный багаж фольклористический, несмотря на то, что вы не фольклорист, он позволяет сделать очень хороший сайт, и сами носители могли бы там что-то черпать тоже. Поэтому огромное вам спасибо. Спасибо. И за выступление, и за работу. Спасибо. Да, а с Максимом Анатольевичем будем на связи. Всегда нам пишите, и я возьму ваши контакты. У нас есть тоже это музыковед, всегда обращайтесь. Спасибо. Так. Спасибо большое. Может быть, если кто-то хочет высказаться или задать вопросы, то вы можете сказать об этом. И если нет, то тогда мы переходим к следующему выступлению. Сейчас выступит Савинова Гульнара Егоровна, кандидат филологических наук, старший научный сотрудник научно-исследовательского института Аланхо Северо-Восточного федерального университета имени Аммосова. И доклад заявлен следующим образом. Исторические и теоретико-литературные аспекты изучения Платоном Алексеевичем Аюнским фольклорно-эпического цикла. Пожалуйста, Гульнара Егоровна, очень внимательно вас слушаем. Алло, слышно, да? Прекрасно вас слышно. Ага, у меня видео не работает. Угу. Что-то случилось? Ничего страшного. Алло? Угу. Ага. Ничего страшного. Ага. Добрый день, уважаемые участники форума, организаторы. Разрешите приступить уже к моему докладу, так как у меня текст немножко большой, и поэтому мне нужно как-то вложиться в своем регламенте. Темы, исторические и теоретико-литературные аспекты изучения Платоном Алексеевичем Аюнским фольклорно-эпического цикла.
Историко-литературный контекст при анализе фольклорно-эпического цикла якутского писателя Платона Алексеевича Аюнского открывает новые грани и перспективы в изучении якутской литературы. Платон Алексеевич Аюнский – выдающийся якутский писатель, прозаик, поэт, драматург, один из первых якутских ученых-фольклорист, признанный лидер Якутии в области просвещения и создания литературного государственного якутского языка, государственный и политический деятель. В 1935-1937 годах был создан первый научно-исследовательский институт Якутии, Институт языка и культуры, ныне Институт гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера, Сибирского отделения Российской академии наук. Организатором и основателем института и его первым директором был Платон Алексеевич Аюнский. За короткий период работы, всего за 2,5 года, в институте Платон Аюнский проделал колоссальный труд, сумел провести значительную работу по научно-организационному становлению института. Было создано 3 сектора: языка и письменности, литературы и искусства, народного образования и истории. Платон Алексеевич Аюнский сумел привлечь и объединить талантливых специалистов, энтузиастов наук. И в институте, работая, прежде всего, ключевой проблемой для научно-исследовательского института был вопрос об отношении к устной исторической традиции, к памятникам устной культуры якутского народа, в том числе всех народов северо-востока Сибири. Платон Аюнский знал важность полевой работы, так как особое место в изучении и освоении традиционной народной культуры играют фольклорно-этнографические экспедиции. Таким образом, в числе своих первоочередных задач институт поставил задачи сбора материалов по всем жанрам якутского фольклора, пропаганду среди населения для привлечения энтузиастов по сбору и изучению устного народного творчества. Работу по сбору фольклорных материалов институт проводит путем организации фольклорно-диалектологических экспедиций по сбору образцов устного народного творчества, в которых основное внимание Платон Аюнский уделял сбору и накоплению не только фольклорного, но и лингвистического, исторического и этнографического материалов. Полевая работа института началась с организации экспедиции по Вейруйской группе районов Якутии. Одним из распоряжений Платона Аюнского было экспедирование таких научных сотрудников Андрея Савина и Сеген Ивановича Бало. Это было одним из последних перед арестом распоряжений Платона Аюнского. Именно это случилось именно в эпоху тоталитарного такого режима. Сеген Бало и Андреем Савиным были осуществлены фольклорные экспедиции в Вилюйскую группу районов и Северную группу районов Якутии. Это было довоенное время, начиная с 1938 года по 1941 годы. Но я не буду зачислять название текстов эпических эпосов, эпических текстов. В итоге был собран, несмотря на невероятно сложные условия, уникальный материал комплексного характера по ритуальной и вербальной культуре народа Саха, по взаимодействию разнокультурных традиций в регионе. Последовательное развитие идеи Платона Аюнского было осуществлено далее в экспедициях, приведенных начиная с 40-х годов прошлого века в Татинском, Чурапкинском, Мегино-Кангаласском, Горном и Алекнинском
районах Якутии. Таким образом, было собрано немало крупных текстов якутского героического эпоса Аланхо, записанные из уст известных аланхасутов, это сказителей того времени, значительное количество записей фольклорных материалов. В организованном Платоном Аюнским институте языка и культуры, следующем из ведущих научных направлений, было определено изучение письменной литературы якутов. Платон Аюнский своей диссертацией «Якутский язык и пути его развития» заложил основу для составления русского якутского термина орфографического словаря. Аюнский предусмотрел, что данный словарь явится одним из необходимых источников для составления разных терминологических словарей и для составления общего якутского орфографического словаря. В словаре воплотились его теоретические взгляды по вопросам терминологии и орфографии, ставились задачи языкового строительства в республике, развития и формирования якутского литературного языка. Значительную роль сыграл Платон Аюнский в науке о литературе. В положении об Институте языка и культуры указывалось, что созданный сектор литературы и искусства изучает творческие формы и методы работы мастеров слова эпохи национального гнета, буржуазного строя и эпохи строительства СССР. Также изучает историю якутской литературы и разрабатывает общие и частные вопросы истории литературы, в том числе историю возникновения отдельных творческих форм и стилей и отдельных литературных типов. Таким образом, с самого начала формирования науки о литературе основной ее задачей стало исследование истории якутской литературы с углубленным изучением ее художественной природы. Особое значение в становлении историосовской проблематики имела якутская литература начала XX века в лице Алексея Лисеевича Кулаковского и Платона Аюнского. Исторически решающую роль сыграло в становлении литературного творчества Платона Аюнского писатель, основоположник якутской литературы Алексей Лисеевич Кулаковский. Деятельность Кулаковского продолжил Платон Аюнский. Об этом пишет литературовед Надежда Володаровна Покатилова. Платон Аюнский продолжил то, что не успел в литературе Алексей Елисеевич Кулаковский. Строение стихотворного текста, который сыграл особую роль в генезисе литературы. Далее исследователь указывает на то, что Платон Аюнский определил сущность традиционного якутского стихосложения как смысловую систему. Именно с эпохи Кулаковского устное творчество в начале XX века литературно-фольклорный синтез были впервые зафиксированы в письменно выраженной практике. В его художественном творчестве детали и черты устного народного творчества являются элементами объекта изображения, фиксированного фольклором. Платон Аюнский понимал, что обращение Кулаковским к народной поэзии приобретает характер свободного введения фольклорного материала в качестве естественного элемента художественной системы. В своей о теории якутского стихосложения, это в 1928 году, на основе русского классического стиха и революционных массовых песен, Платон Аюнский создал научную теорию русского стихосложения. Впервые использовал силлабическую систему и развитую рифму в якутской поэзии, то есть заложил основу для новых форм стихосложения. В работе Платон Аюнский убедительно показал национальные истоки и правомерность произведений им поэтической реформы. Исследуя творчество по стихосложению Платона Аюнского,
литературовед Василий Алексеевич Семенов отмечает, что в своих поэтических произведениях Аюнский первый утвердил силлабическую систему стихосложения, первый дал примеры богатейших по звучанию и разнообразных по строению рифм на якутском языке. Стихотворное новаторство Платона Аюнского основывалось на строгом соблюдении законов фонетики и грамматического строя якутского языка, имело глубокие жизненные корни в национальных традициях народной поэзии. В статьях и письмах Платона Аюнского много высказываний о языке художественных произведений. В статье «Задачи объединения молодых работников художественной литературы» в 1936 году прошлого века Платон Аюнский на конкретных примерах назвал путь достижения четкости и ясности образов и мыслей. В 30-е годы завязалась острая литературная полемика между Платоном и его молодыми соратниками. Платон Аюнский в статье «Литературные спекулянты» включается в острую полемику по противопоставлению взглядов сторонников прямолинейного восприятия поэтической драмы Платона Аюнского «Красный шаман». В полемике столкнулись интересы, которые были высказаны в статьях современных. Критика началась с статьи «Фатализм, мистицизм и символизм» в произведениях якутских писателей. Это было в 1926 году, в которой были представлены спорные вопросы, касающиеся принадлежности Платона Аюнского к определенному литературному направлению. Это было связано с тем, что Платон Аюнский стал принципиально выдвигать на первый план творческую обработку фольк-эпос Олонхо, преданий. Литературовед Варвара Борисовна Окорокова пишет: Платон Аюнский включился в принципиальную формализмом, подчеркивая некоторые успехи якутских писателей в изображении фактов героического сегодня. Он указывал на бедность художественных приемов, на схематичность и описательность. В статье «Литературные спекулянты» Платон Аюнский приходит к выводу, что в художественном развитии любого народа, зарождении, становлении, расцвете его литературы, везде и всюду первой ступенью восхождения являлась народная поэзия, народный эпос. В 1920 и 30 годах Аюнский начинал вплотную заниматься научным изучением якутского героического эпоса Олонхо. В 1927 году вышло первое его теоретически осмысленное исследование по фольклорно-эпическим традициям, также характеризующее содержание и поэтическую форму якутского Олонхо. Эта работа называется «Якутская сказка Олонхо, ее сюжет и содержание». В работе он провел комплексный анализ Олонхо, впервые обратил внимание на разработку и изучение Олонхо в целом. Автор разделил работу на части как представление древнего якута о мире, период появления якутского Олонхо, отражение следов матриархата, определение понятия о среднем мире и так далее. Варвара Борисовна Окорокова отмечает, что Платон Аюнский впервые в истории якутской филологической науки рассматривал якутское Олонхо как художественное отражение мировосприятия якутского народа и его многовековой истории. Исследователь подчеркивает, что Платон Аюнский детально изучил в сюжете якутского Олонхо всю композицию, зачин, завязку, развивающиеся действия, кульминацию, развязку и концовку. Также Платоном Аюнским изучено, как мировоззрение якутского народа проявляется в отражении особенностей быта, обычаев и истории и культуры. В работе Платон Аюнский также впервые использовал принципы исторической школы эпосоведения, представив историко-этнографическое исследование якутского Олонхо. Особый интерес Платон Аюнский проявлял к мифологическим представлениям,
народа, истории религиозных верований якутов, рассматривал генезис религии в широком контексте. Таким образом, в заключение Платон Аюнский придавал огромное значение роли устного народного творчества. Он знал, что комплексное изучение фольклорной эпической традиции является одним из необходимых источников для литературной науки. Исследование фольклорной эпической традиции дает совершенное по своей научной достоверности пояснение значений слов, а также содержит энциклопедические данные о древней жизни якутов. По определению Платона Юнского, каждый из нас может использовать сюжеты народных легенд и преданий двояким путем художественного восприятия или путем научного записывания. Первым путем создается образ, вторым путем фиксируется факт. Спасибо за внимание. У меня на этом все. Большое спасибо, Гульнара Егоровна. Очень было тоже интересно слушать. Может быть, есть у участников конференции вопросы? Тогда я хотела бы у вас спросить, Гульнара Егоровна, а вот скажите, пожалуйста, а вот я просто совершенно не в курсе, вот архивный фонд Платона Алексеевича Аюнского, он насколько опубликован, ну вот на ваш взгляд, его полевые материалы и его исследовательские работы, вот все ли опубликовано и есть ли что-то в архиве, что еще ждет публикации? Да, вот как я знаю, именно вот это его работы, именно вот полевые работы и вот материалы, да, они, да, очень хорошо сохранены. И, конечно, не на 100% все вот издано, да, конечно, и есть еще такие работы, которые еще хранятся вот в архиве. Конечно, это наша якутская такая гордость, такое достояние мы бережем и стараемся, конечно, опубликовать. Скажите, пожалуйста, Гульнара Егоровна, я вот хотела спросить, так как сама иногда работаю с архивными материалами, а какие сложности вот возникают в процессе подготовки к публикации полевых записей Платона Алексеевича? В частности, меня еще интересует и письменность, как вы это готовите? Да. Да, ну вот я тоже вот много работала в экспедициях, да, вот, конечно, как я современный человек, я вот во многих улусах Якутии, конечно, я сама литературовед, тоже фольклору, тоже не такой специалист, но при этом я знаю, что это такое, потому что колоссальный материал, конечно, все упирается, конечно, вот это в материальные вот эти, вот поэтому и вот наш институт Аланха, у нас тоже сохранено очень много материалов по якутскому героическому эпосу Аланха, и вот, да, все опирается, конечно, в материальные вот это. Экономические сложности, да, больше? Вот. Да. Вот орфографическая вот, запись 30-х годов, вот сейчас, как вот при публикации, опыты публикации материалов Аюнского, вот как вы подаете, или как вообще подают ваши коллеги? Они как вот сохраняют письменность? Перевод, да? Да. Да, я поняла ваш вопрос. Ага. Знаете, я вот сейчас работаю над текстами Платона Юнского. Есть, например, вот очень такое большое крупное произведение «Великий Кудангса». И вот эту работу называют, вот как исследователи, это как такое достояние якутского народа. Не только вот вот это произведение охватывает не только вот якутскую, проблему якутского народа, да, а в такую мировую проблему. Очень философское, очень глубокое произведение. И нет такого перевода, это, конечно, это в области фантастики, наверное, передать именно вот язык народа.
вот стилистику. Это очень сложно. Я все это, конечно, понимаю, но при этом у нас есть, конечно, переводы очень хорошие, а при этом и есть не очень даже такие вот переводы. Вот поэтому, к сожалению, конечно, я не специалист и не могу, и не имею права их критиковать, да, но при этом, когда работаешь над текстом, не хватает именно вот этой колоритного языка, своего родного языка, народного языка. И это невозможно перевести. Это, да, проблема. Гульнара Егоровна, вы знаете, так как я вот якутским языком, естественно, совершенно не владею, но вот на мой взгляд, если есть перевод, но даже если он будет не настолько адекватен оригиналу, но все равно это позволяет людям иной этнической языковой традиции подступиться к этим материалам. И, может быть, на базе даже не очень хороших, вот, ну, на взгляд знатоков якутского языка перевода, все равно может дальше расти вот эта переводческая техника. Поэтому я-то сторонник, ну, так как это в моих, так скажем, интересах, чтобы перевод был, чтобы была возможность, ну, как-то нам знакомиться тоже вот. Да, передать, вот именно. Авторский замысел, да? Да. Это очень интересно. Вот поэтому я вот, когда вот мы сравниваем, да, вот с нашими вот родственными литературами, вот алтайские, вот, бурятские, вот, тувинские, и когда поражаешься, да, вот писатели наших родственных литератур, очень вообще такие уникальные такие сходства есть, и так радуешься прямо так по стилистике, по, ну вообще по ним, наверное, вот узнают исследователи, да, знают, да, вот, но это, конечно, в области другого направления изучения, но вот в переводе, да, нужна такая, ну это в перспективе, да, конечно, у нас в университете работает, открылась кафедра перевода, это последние годы, вот поэтому я надеюсь, что там будут выпускать таких хороших специалистов. Это совсем новая кафедра, совсем молодая кафедра, вот поэтому сейчас пока результатов такого нет, но при этом надеемся, от них мы получим, у них получим мы хороший, очень хороший такой перевод наших классиков, якутских классиков. Гульнара Егоровна, вот удивительно вы сейчас сказали, насколько вот сразу удивляешься, насколько Якутия чутко реагирует на запросы мира. Даже ну, уже все привыкли к тому, что Аланхо стала мировым наследием, и тут вот открывается кафедра перевода. Ведь это настолько приоткрывает вот якутскую повествовательную традицию для всего, ну, для всего остального мира, поэтому, ну, просто удивляешься, насколько это точно, насколько это своевременно, насколько это сейчас нужно. Прям вот восхищаюсь. Вот. Спасибо большое. Вот благодаря вот таким вот нашим классикам, да, вот да, нашим классикам, вот Платона Юнского, Алексея Алексеевича Кулаковского, просветителей, да, вот именно они в нас внесли именно, чтобы образование, чтобы вот народ Саха, и они не должны жить обособленно сами, отдельно вот, в вакууме, да, а жить с миром. Да, именно так. Огромное вам спасибо за доклад, очень было интересно. Спасибо вам большое. Так, теперь у нас, наверное, будут небольшие изменения в программе. Я бы хотела спросить, так, у нас сейчас Надежды Володаровны нету, да? Вот, тогда мы должны предоставить слово следующему докладчику Анастасии Никитичне-Мыреевой, доктор филологических наук, старшему научному сотруднику отдела фольклора и литературы Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской академии наук. Анастасия Никитична, не могли бы вы нас немножечко сориентировать? Вы нам прислали видеодоклад, и вот присутствуете, что нам очень приятно, и онлайн. Как бы вы хотели поступить сейчас? Запустить нам видеодоклад или вы хотите вот как-то? И еще раз, пожалуйста, Анастасия. Я согласна, если запустить.
Конечно, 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 запустим. Так, ну что? Да. Хорошо. Тема моего выступления – мифо-фольклорные традиции в поэтике якутского исторического романа. Новый характер историзма в жанре романа отчетливо проявился в якутской литературе конца XX века. Качественное обновление эпических традиций проявляется в романах Яковлева-Далана, Ивана Гоголева, Николая Логинова и других наших ведущих прозаиков, освещающих разные периоды истории народа Саха. Как свидетельствует опыт многих литератур, становление жанра исторического романа свидетельствует о высоком уровне развития литературы. Углубление историзма в жанре романа выразилось в возросшем внимании к участию личности в народной жизни. Усиление же нравственно-философского начала определило возврат на новом уровне к народно-поэтическим традициям. Новый уровень национального самосознания обусловил обращение к богатству этнокультурной памяти народа. По свидетельству наших ведущих фольклористов Пухова, Петрова, Уткина, народно-поэтические традиции оказали определяющее влияние на развитие жанровой системы якутской литературы, в том числе на развитие эпических жанров прозы. Как писал Петров, национальный фольклор выступает стилеобразующим костяком якутской литературы, родоначальником традиции. И далее он продолжает. Национальный фольклор выступает также не только как стилеобразующий костяк. Широки границы влияния фольклора на якутскую прозу. Из устных рассказов, преданий, сказок и героического эпоса Олонхо перешли в рассказы и повести писателей средства изображения человека, сюжетно-композиционные принципы, обогащенные в результате учебы писателей мастерству у русских классиков, образуя основные художественные ресурсы формирования национального стиля якутской прозы. Анастасия Никитична, вот у нас на данный момент видеодоклад окончен. Может быть, я могу задать вам вопросы? Анастасия Никитична, вы не могли бы включить микрофон и ответить? Так. Ну, вот какая-то у нас тут заминка сейчас, да? Ага, что-то не получилось. Ну, это техника. Мы, конечно, стараемся, но вот бывает, и такое бывает. Ну, что поделать. Мы все с этим миримся. Ну, мы начало услышали. Ну, может быть, потом Анастасия Никитична еще подключится. Тогда мы можем перейти к следующему докладу. Это тоже будет видеодоклад. Доклад называется «Фольклорные традиции в поэзии Бориса Укачина». И представит его Киндикова Альбина Викторовна, кандидат филологических наук, доцент Горно-Алтайского государственного университета. Альбина Викторовна, вы сейчас... Ага, сейчас включаем видеозапись. Добрый день, уважаемые участники Международного форума. Разрешите мне представить тему своего выступления «Фольклорные жанры в творчестве алтайского писателя Бориса Укачиновича Укачина». Фольклор
является основой каждой национальной литературы. Он служит для них неисчерпаемым источником национального видения и на каждом этапе его развития играет определенную роль. Фольклорная традиция прежде всего проявляется в поэзии. Алтайская поэзия всегда жила, развивалась в тесной связи с жизнью народа. Но в произведениях современных авторов присутствие фольклора, говоря словами Георгия Ламидзе, предстает более сложной, более разветвленной и эстетически преобразованной связи. Но интересно, конечно, в этом отношении попытка алтайского поэта, прозаика, публициста Бориса Укачина обратиться к древнейшим формам алтайского фольклора. Порой не всегда поэту удавалось старую национальную форму наполнить новым содержанием, да и саму старую жанровую разновидность обогатить новыми красками. Но все же он попытался это сделать в более интересных красках. Вот один из таких самых распространенных жанров, к которым обратился Борис Укачин, является благопожелание, алкыш-сөз. Архаическая художественная форма алтайского устно-поэтического наследия, она представляет собой монолог, обращение к огню, к реке, горам, духу и так далее. Здесь обращения, они нанизываются одно на другое. Каждое построено по такой схеме, как обращение, величание божества, просьба о благословении. Этим человек принуждает божество действовать во имя заклинаемого. Благопожелание, оно тесно связано с культурой народа, его религией, хозяйственной деятельностью и так далее. И вот в этом плане алтайские поэты очень часто обращаются к благопожеланиям, почитают огонь, обожествляют природу, поклоняются хозяину земле. Отсюда и пошли мотивы благопожеланий. К примеру, поклонялся я горам, рекам и огню, они меня дороже. Я природа был всегда дружен, я верял ей свой земной жребий, говорит Борис Укачин. Благопожелание, заклинание являются древними жанрами народного творчества, где находит отражение материальная, духовная культура алтайского народа. Особое внимание в творчестве Бориса Укачина следует уделить циклу благопожелания, к которому относятся некоторые его стихотворения. К примеру, благопожелание огню, благопожелание ребенку. Вот, например, благопожелание ребенку посвящено новорожденному ребенку. Здесь благопожелание носит оберегательный характер. Он служит одним из самых важных оберегов для ребенка, который только что родился. Поэтому приветствует малыша и желает ему все самое лучшее в этой жизни. Пусть мужчиной ты станешь богатырем, пусть крылатым будет твой конь, пусть во иле твоем, в очаге твоем никогда не гаснет огонь. Перевод Ильи Фанякова. Благопожелание, например, к теленку. Образ теленка отождествляется с образом человеческого дитя. Лирический герой боготворит образ теленка и желает ему: пестрый теленок, расти скорей, будь всегда весел, всегда здоров, чтобы вышло из породы твоей много-много красивых пестрых коров. Например, благопожелание огню. Здесь лирический герой, восхищаясь силой огня, выражает свои мысли такими строками: в чаще сияющий, мрак разгоняющий, голодного насыщающий, силу уставшему возвращающий, ярче огонь гори, маленькое ручное, солнце мое земное. Во все времена мы знаем, огонь в юрте считается равноправным членом семьи. Образ огня всегда поэтичен, поэт его сравнивает с солнцем. Маленькое ручное, солнце мое земное. В фольклоре же огонь ассоциируется, например, с образом женщины от Эне, огонь мать,
С огнем связаны многие запреты, например, не осквернять мусором, не выносить из дома вечером и другие. Нарушение же этих запретов влечет за собой отрицательные моменты благосостояния семьи. Огонь всегда наделен чудесной силой, и об этом пишет поэт Борис Укачин. Мерзлое размягчающий, сырое съедобное превращающий, сердце мое согревающий, лицо мое озаряющий. В алтайской поэзии огонь приобретает глубокий символический смысл. Такие понятия, как огонь, очаг, мать, образуют начало всего сущего. Огонь в очаге – это процветание жизни на земле. Мать не только хранительница своего очага, но и продолжательница рода. В культуре алтайского народа благопожелания они выполняют особую функцию – пожелание здоровья, счастья, благ, благополучия в жизни. И вот алтайский исследователь Сазон Саймеш Суразаков отмечал, что благопожелание – это древнейший вид обрядового фольклора. Место и значение благопожелания в семейном обряде было определено его сущностью. Оно имело ту же приобретенную функцию, что и весь обряд в целом – оказать взаимодействие на окружающий мир, вызвать желательное явление. Слово тоже считалось столь же действенным, как и само действие, так как благопожелания были обращены покровителям родов, божествам. Они имели возвышенный пафос, магическую функцию, стихотворную форму. Еще один пласт стихотворений Бориса Укачевича Укачина, который может обозначать особый своеобразный жанр, где ярко выделяются мотивы молитвы и заклинаний. Молитва, как мы знаем, это словесное выражение живого богообращения. Но она вмещает бесконечное множество себя. Это веру в любовь Творца, убежденность в действенности молитвенного слова, познание себя, стремление к очищению, спасению и так далее. Молитва несложна в разные эпохи людьми, которые достигли высот духовной жизни и обрели дар творчества словия. И вот другой мотив – это мотив заклинания. То есть это вид ритуально-магической речи, то есть прямое обращение к объекту магического воздействия и императивной форме, требования, приказа, побуждения, просьбы, мольбы. Может быть самостоятельным вербальным ритуалом. Таково, например, приветствие типа «здравствуй», пожелание вреда, проклятие. С помощью заклинаний люди пытались добиться исполнения желаний, которые они не могут осуществить подобным способом. Но в отличие от молитв, которые являются лишь просьбами к духам, заклинания предназначены для принудительного исполнения желания. И вот в поэзии Бориса Укачина сила молитв, заклинаний, она повелевает природой, подчиняет ее себе, нарушает ее законы. Лирический герой, обращаясь к духам, сверхъестественным существам, для того, чтобы она поведала свою тайну. Такое обращение, оно часто напоминает молитву. В молитвенной форме, да, вся сила сосредотачивается на упоминании имени и свойства этого лица. К примеру, белый шелк небесный, одетый зимой, синий шелк небесный, одетый летом, вечный кедр Алтая, зеленый мой, дай привал устроить на месте этом. Величавый, стройный, стой, процветай, пой под ветром, как живая струна, среди сплетенных с небом ветвей твоих, добрые птицы пусть ночлег находят. У Бориса Укачина есть несколько стихотворений, которые имеют название «молитва». Однако это не обращение к божеству, а к предмету, который для алтайского человека считается священным. У поэта молитвы, они построены, можно сказать, по определенному, привычному для всех принципу. И лирическое «я» действительно взывает к кедру, к топшуру и просит у них защиты и помощи.
Пожелай мне счастья, брат мой, старший кедр, честному охотнику удачи дай. Здесь мы наблюдаем высшую степень уважительного, почтительного отношения к кедру, то есть брат мой старший. Помыслы лирического героя чисты, возвышены. Он молится и просит благословения у кедра. Ну и в то же время мы, конечно, можем наблюдать в молитвенных стихах поэта уже некое противоставление. «О, Топшур мой, я твой повелитель и раб, как могуч я с тобой, без тебя, как я слаб». Этот поэтический мотив в творчестве Бориса Окачина показывает его глубокую душевную сторону поэтического дарования, а именно стремление поэта к осознанию нравственного идеала через молитвенное созерцание мира. Борис Окачин как поэт прежде всего выражает поэтический замысел не просто в обращении с молитвой к кедру, к Топшуру, о помощи для отдельного человека, но в большей мере о своем молитвенном обращении он просит о заступничестве народа, выражая свою любовь, уважение, переживание за судьбу каждого человека в целом народа. «У сплетенных землей корней твоих добрые люди пусть ночлег находят». В алтайской поэзии мы не найдем столь молитвенных стихов, как, например, у Бориса Окачина. Но, что очень важно, молитва как жанр в лирике Бориса Окачина почти обязательно имеет характер некоего таинства. Широко опираясь на народные традиции, поэт продолжает развивать их дальше. Его поэзия получает новое такое качество. Так поэт обращается к вечным образам алтайской поэзии. Это кедр и Топшур, национальный инструмент. Вот какими же словами он их описывает? Вечный кедр Алтая, величавый, стройный, белый шелк небесный одетый, звонкий Топшур и так далее. То есть ощущение и осознание поэтом значимости этих образов настолько точны и понятны в этих ярких стихах, слова кедр, Топшур настолько искренние, настолько самобытные, что даже неискушенный читатель чувствует это сразу же. Лирический герой раскрывает свою душу и натуру в целом. Он понимает высшие заветные ценности своего народа. Но молитва как жанр в лирике Бориса Окачина начинается неким обращением. В молитве у кедра это обращение, например, к кедру. Молитва, обращенная к Топшуру, это обращение к Топшуру. Но при этом идет описание этих самых предметов. К примеру, вот послушайте. «Из лучшего дерева, из алтайского кедра, тело твое сделано, мой звонкий Топшур. Из волос аргамака, который быстрее ветра, 2 струны твои сделаны, мой звонкий Топшур». То есть внутренним ощущением, эмоциональностью проникнуты строки о Топшуре, самому такому почитаемому музыкальному инструменту алтайцев. «Пусть меня посетит в эту ночь вдохновение, пусть меня соплеменники слушают до зари, пусть воскреснут в песнях минувшие поколения, смелые богатыри». Если в молитве это просьба к духам и так далее, то в заклинательной формуле, наоборот, весь интерес сосредоточен на выражении желания. Как бы то ни было, заклинания, молитва, они часто неразделимы. Содержание иных коротких песен в устном народном творчестве колеблется между заговорами и молитвой. Также среди молитв Бориса Окачина можно читается, так скажем, молитва, обращенная к Топшуру со следами заклинания. Вот. «Звенит запой, повинуясь моей ладони, зазвучи, повинуясь искусным пальцем живым, как по дорогам Алтая крылатые кони, пусть мчатся песни по длинным струнам твоим». Часто заклинание кончается замыканием.
Например, у Бориса Укачина «Чик-чик, батюшка учок, чук-чук, батюшка огонь». В народном заклинании, то есть в народном осознании заклинание, молитва, хотя это существует, но довольно отчетливо различаются. Заклинание направлено к сверхъестественным силам, а для поэта заклинание – это не рецепт, а заповедь, таинственное указание на что-то. Так. Вот мы прослушали с вами и посмотрели видеодоклад, который был заранее отправлен на почту нашего форума. Альбина Викторовна его подготовила, Киндикова. Вот. Этот доклад будет, как и остальные доклады, размещены до 25 октября. 25 октября на YouTube-канале и будут доступны для прослушивания, для просмотра. Далее, я бы хотела сказать, что сейчас мы будем завершать работу нашей секции, так как остальные участники не вышли с нами на связь. Не знаю, с чем это связано, может быть, проблемы со связью или, может быть, какие-то другие человеческие проблемы. Вот. Сборник тезисов размещен на сайте в электронном виде. Также мы заказывали и бумажный вариант тезисов, но только пока непонятно, как нам рассылать. Вот. Ну, знаете, что бумажные варианты есть. У вас есть свои авторские бумажные варианты, только вот, которые вы можете получить бесплатно, но почтовую пересылку, вот как осуществить почтовую пересылку, пока непонятно. Вот. Ну, может быть, так как я отправляла вчера вечером письма вот на почту, может быть, мы как-то найдем какие-нибудь варианты. Ну, или, в принципе, можно обращаться к электронному варианту тезисов. Это сейчас уже совершенно приемлемо. Уже все мы к этому привыкаем. И так же, как привыкаем к этому формату. Я очень-очень благодарю участников этой секции за то, что вы согласились выступить, за то, что вы нашли время, за то, что вы подготовили доклады и поделились с нами своими находками, своими размышлениями, своим материалом. Очень было интересно слушать очень разные аспекты традиционной культуры, авторского литературного творчества. И вот видишь, насколько по-разному, насколько вообще многогранна человеческая культура как таковая в ее этническом воплощении, какое-то богатство для нашей страны. И когда есть возможность увидеть вот разные переплетения, то это очень помогает осмыслять и свою собственную жизнь, и свою собственную культуру, и дает перспективы для собственных исследований. Поэтому для меня лично эта секция наполнена такими смыслами, которые позволяют мне и самой в чем-то изменить ракурс моих исследований. Очень благодарна вам вот всем. Большое-большое спасибо за то, что нашли время. Ну, будем на связи всегда. Всегда вас ждем. Если будете в Новосибирске, знайте, приходите к нам в институт. Ваш сборник тезисов вас ждет. Спасибо за работу. До свидания. Спасибо большое. До свидания. Простите, пожалуйста, мне еще нужно вам вот какую информацию. Состоится закрытие форума официальное только вот в ближайшее время в программке на 30-й странице есть эта информация. Будет выступать Евгения Николаевна Кузьмина, заведующая нашим сектором и руководитель форума, и она скажет резолюцию. Может быть, будет интересно это услышать, подведет итоги работы всего форума, потому что по 3 направлениям, может быть, вам захочется послушать, мы будем рады, если вы подключитесь и примете участие в обсуждении итогов. Большое-большое вам спасибо за участие. До свидания. До свидания. До свидания. Спасибо большое. До свидания.